Здравствуйте! Приветствую вас на моем канале. Все мы когда-либо болели, но бывает, что после простуды надокучливый кашель никак не проходит. Так вот, есть совсем необычное средство, которое, несмотря на свою простоту, поможет вам справиться с кашлем буквально за 2-3 приема. Основным компонентом является банан. Итак, рецепт. Нужно взять один очищенный банан, растереть его до однородной кашицы, добавить 2-3 чайные ложки какао и эту смесь залить стаканом горячего молока. Добавить мед по вкусу. Если нет меда или на него аллергия, то можно добавить сахар. И выпить этот коктейль на ночь. Всего 2-3 приема такого коктейля, и кашля, как и першения в горле, как и не бывало. Этот коктейль от кашля можно применять как взрослым, так и детям. Он совершенно безвреден и имеет потрясающий эффект. А на сегодня это все. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить обновлений. До следующих встреч. Пока. Будьте здоровы!